привет. Мы продолжаем играть в метель. Глава 2. Эмили. Погнали. Чего мы размусолим? Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Я хорошо... Нажимаем. Так. Появляемся в подвале. Маничелы. Вот тут отмычка есть. Так, давайте проверим. Вот здесь может быть и ручка. Нет ручки, нет. Так, лома нема. Значит, я знаю, какие будут спавны. Тут... Так, вот этот ящик обязательно надо закрыть, чтобы он не заметит. И по шапке нам даст. Нужно поскорее найти выход. Так, чекаем капканы. Так, тут капкан. Так, нет. Закройся. Так. Я, наверное, не буду вызывать маньяка. Я знаю пароль уже. Его легко, потому что он все время один и тот же. У меня, например, 681. Бац, открыл. Ручка. Так, обязательно закрываем. Хоп, хоп. Вот там можно смотреть, закрыл, ой, свет выключил или нет. Что со светом всегда можно попасть. Так, ну тут, наверное, лом. Да, я просто знаю. Лом. Так, вот сейчас будем рисковать яйцами. Я расскажу почему. Нам надо дождаться, чтобы вот эта фигня заработала, достать ключ, открыть дверь, взять спецключ, положить в одно место, чтобы на секретной концовке. Опа. Так, чекаем, капанов здесь нет. Вот он все время тут пытается. На телефоне неудобно играть. Надо эту чувствительность получше сделать. Надеюсь, он ничего не заметит. Все, я ничего не нажимаю, чтобы маньяк по шапке не... Погоди-ка. Здесь кто-то Был. Типа караочек попить надо. Вроде все на Таблетки иди какие-то выпей. То уже кажется, что-то ему. Психопат недоделанный. Вот тебе, на, задницы потрясу. Псих, чмо, мудак, утырок ты. Ты утырок. Все. Так, подожди, 70. А, нет, меняется пароль, потому что я думал, как с дверью прокатит, потому что с дверью всегда. Так, запоминаем, какие двери открыты, какие нет. То закроем, скажем. Эта дверь была специально открыта. Просто уже знаю. Хоп. Так. Здесь ничего не валяется. Ничего. Хорошо. Понятно. Я жду очень главу Адель. Но мы уже знакомились с Аделью. Так. Вот это забираем, вот это открываем. Вот это забираем. Вот это закрываем, берем ведро обычное. Хоп. Открываем. Наполняем, закрываем. Дверь закрываем. Дверь отрубаем на защелку. Водичку заливаем, в масленку достаем. Бац. Пустая масленка. Подожди. Чекаем. Я просто не знаю, я ищу маску. На мясника. Ой, скин мясника, я не знаю. Найти надо в ютубе, надо посмотреть, как его искать. О, блин, собака, ему тепло, а мне там холодно в сарае. Да, я просто прикол какой-нибудь пароль. Идем. 5, 70. Конечно, масленка с маслом. Погнали. Вот бы еще помечали как-то. То непонятно все время. Ой, не тут сразу. Так, стой. Стопэ. Чтобы секунды не тратить.
Сейчас надо найти предохранитель. Так, подожди. Вот здесь. Так, погнали. Сейчас быстренько положим. Закрываем. Так, дверь обязательно надо закрыть, потому что он закрыл. Вот эту дверь не надо закрывать, эту не надо закрывать, вот эту надо закрыть. Свет выключил. Все, окей, пойдем. Давай быстрее, утырок. Иди в свое логово, поспи, утырыще. Погоди-ка. Здесь кто-то был? Нет, тут никто не был. Иди попей таблеток, достал. Ему кажется, все понимаете. Все на месте. Ой. Ладно, в костюме. На шее засос. Петрович недоделанный. Все, молодец. Так, чё? Ну мне лифт осталось только вызвать. Вот кто играет в метель, знает одну вещь. Начальник. Вот с вот этими рубильниками. Я покажу их как. Берете вот так, нажимаете. И все, это 24 вольта считается. Вот эти не трогайте. Можно даже закрыть. Твою же. Я знаю, я уже просто возьму 155 лет. Иди сюда. Раствор МЛ. Чё у него? А, это походу растворитель для костей. Ё-моё, я думаю, не закроется. Кто это там шумит? Молодец, Алла. Да, молодец. Откройся ты, блин. Похоже, я здесь не Ключ не единственная люби. жертва этого Ой, психа. Эмили тупая. 0275. Ой. 0275. Да, зачем она мне? Все, сидим и крысимся. Попробую позвать на помощь, если кто-то будет... Это проходить секретная мимо. концовочка. Мы сейчас на секретную проходим. Я на секретную прохожу концовку. Может, это не легче проходить. Да, я знаю, что это. Давай быстрее, Максим. Нужно сваливать через канализацию, пока он не вернулся обратно. Что он должен быстрее прибежит. Кто-нибудь помогите! Погоди, сейчас открою. Давай, бегом. Красава, пац. Я уже думала, не выберусь отсюда. Давай, быстрее, Эмили. Меньше секунды. Не тратим. 8 минут 22 секунды. Это была вторая глава. Эмили, ночь в холодном подвале. Фу, секреты. Вот, прошли на секретную концовку в главе Эмили. Ну, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Завтра мы пройдем на секретную концовку на Юджине. И все. Будем ждать, когда выйдет Адель. Пройдем ее тоже. Нажимаем назад, подписывайтесь, ставьте колокольчики, лайки, пишите свои душевные комментарии. И всем незабываемых рабочих дней. И всем пока.